Я поздравляю вас с победой. Uh, ну, вопрос, uh, я думаю, логичный, что было в этой игре, чего не было в предыдущей? за счет чего сегодня команда добилась результата в игре с очень непростым соответствием. I think you just come to a point when I mean, you just get tired of losing, you know. So today we really, after losing Nikolaev, you know, um, we gotta go out and play as hard as we can. You know, chikaze Mafia is a good team. And um, we just came out and tried to do the best that we that we can for the fans and for us and for everybody that you know supports the team. They deserve it. Скорее всего дело в том, что мы просто устали уже от своих проигрышей, особенно последней игры с Николаевым. Мы знали, что черкасские манки очень хорошая команда, и что мы должны сделать все от нас зависящее, чтобы выиграть эту игру для себя, для всех и для болельщиков. Если вопросы, к Лаву. Если нет, это спасибо. Еще спасибо.